Вкусного всем! А риса во фритюре. Будем готовить вкуснейшую повседневную армянскую кашу, как банкетное блюдо. Ариса или харица, или еще называют гориса, романтично. Это каша на пшеничных зернах. Имеет несколько тысяч лет истории, корни уходят в древнейшую Ассирию. В Армении ее варят из специального сорта горной пшеницы – дзавара. Как правило, варят из цельной зерновой крупы, но есть и варианты дробленой. Еще один обязательный компонент – курица, чаще всего целиком. Мы же приготовим арису, которую за честь почтут подать на любом банкете. Она сама по себе очень вкусная, а кусочками для одного-двух укусов станет изыскан. Готовить, правда, придется долго, но всегда можно, охладив пласт в холодильнике, пожарить за десяток минут тогда, когда надо. Для варки каши потребуется пшеничная крупа, курица без кожи, лучше на косточке, вода литра два с половиной и соль, а также лук и морковь для варки бульона. Хотя они это уже моя прихоть. В оригинале только вода, соль, курица и крупа. Для начала ставим вариться бульон, обязательно опускаем мясо в холодную воду, у нас ножки без кожи, доводим до кипения, снимаем пену, И добавляем лук и морковь. В классическом рецепте арисы их нет, но, во-первых, с вкусом, который они придадут бульону вкусней. Во-вторых, мы ведь готовим с прицелом на банкетный вариант. Варить будем 2-2,5 часа, не меньше, пока мясо будет свободно отделяться от косточки. После того, как сварился бульон, вынимаем аккуратно куски мяса, дадим им немного остыть. И вынимаем лук и морковь, которые намеренно не измельчали, так их легче вынуть и выбросить. Они свою службу послужили и больше не понадобятся. Мясо, которое мы достали, теперь отделим от косточек и нарвем на волок. Нет необходимости вообще рвать на нити. Достаточно, чтобы волокна имели ширину около полусантиметра. Впереди у них долгая варка, и у них еще будет время, чтобы самим разойтись на ниточки. Они как бы должны раствориться в каше. Стать одним целым. Нарвали, пора варить саму кашу. Бульона должно быть около 2 литров, если необходимо добавьте воды. Сначала доведем до кипения и подсолим. Пробуйте на соль, соленость должна быть чуть больше, чем вам нравится. Крупа заберет излишек, поэтому понравилась соленость, добавьте еще как минимум пол ложки, ложку соли. Справились с солью, добавляем крупу. Если необходимо, промойте ее. Замачивать перед варкой не нужно. Она у нас дроблена. И сразу добавляем волокна мяса. Впереди самое сложное, варить постоянно помешивая. И это не быстро, часа полтора. Причем если поначалу помешивать можно раз в 10-15 минут, то к концу варки практически постоянно. Не зря ариса считается армянским мужским блюдом. Для постоянного помешивания вязкой каши нужна сила. Где-то через час вы увидите, что нити мяса начнут отделяться от волокон. Значит конец варки уже близко. Еще полчаса-час помешивания и можно будет выключать. Можно применять большую веселку, она ускорит процесс. Прошло минут 40, волокна еще не полностью распались, но так как это была ножка, а не грудка, нужно будет еще минут 30. Но мы еще будем готовить рису во фритюре. Идеальная однородность тут не нужна. Хотя можете еще побороться за идеал. У нас она уже кремовая. И мы выключаем огонь. Выстилаем дно судочка пергаментом, чтобы легче потом достать пласт. И наполняем судочек кашей. Разглаживаем вверх почти до гладкой поверхности. Толщина может быть любой на ваш вкус. Именно такой толщины будут брусочки, которые мы потом опустим во фритюр. Учтем, что во время охлаждения она немного осядет. Кстати, я не всю кашу выложил. Часть съели сразу. Добавив сливочное масло, довольно много, пару ложек столовых на тарелку. Это божественно вкусно. И удивительно, так как перечень продуктов сначала не впечатлял. А после труда по уворочению каши, она просто как награда. А судок охладим и затем доохладим в холодильнике с пару часов. Можно на ночь или почти сутки, хуже она не станет. Охладили, подготовим к жарке. Нам потребуется 3-4 яйца, мука и панировочные сухари. Из всех сухарей я считаю лучшие в мире это панка, сорт из специально выпеченного хлеба, высушенного и натертого на мелкие крупинки. Приготовим лизон, взбив яйца венчиком с небольшим количеством воды пару столовых ложек. Вода ускорит процесс и не только не ухудшит качество лиезона, а наоборот сделает эмульсию более цепкой. Так делают смесь для фритюров в странах Юго-Восточной Азии. Кстати, панка тоже родом оттуда. Переходим к пласту каши. Я выстелил бумагой доску. На нее выложу аккуратно пласт, не дав ему поломаться. Затем будем нарезать. Нарежем на брусочки стремясь к унификации размера, но без фанатизма. Бруски длиной 2-3 см и шириной около 1-1,5 см. Они не должны ломаться. Хоть каша и вязкая и схватилась, но длину 4-5 см вряд ли выдержит. Нарезали будем панировать. Процесс довольно однообразный, главное не перепутать порядок. Сначала окунаем кусочек в миску с мукой, стряхиваем лишнюю и отправляем его купаться в лизон. Опять стряхиваем лишнюю влагу и отправляем купаться в панировочные сухари. Стряхнули сухари и отложили до жарки, пока ожидать остальные кусочки. И так каждый кусочек. Вообще не столько трудно, сколько однообразно. Минут 10 заняло на весь пласт. Запанировали все, заключительный этап жарка. Это уже быстро, каша ведь у нас готова, нам просто необходимо придать ей красивую и прочную форму. Для этого разогреем масло растительное, лучше специальное для фритюра. Проверим с спичкой, хорошо ли нагрелось. Если масло вокруг спички сразу зашипело и запузырилось, значит готово. Опускаем наши кусочки в масло, по 4-6 штук за раз. Жарим недолго около полутора минут. Когда кусочки стали приятного оранжевого цвета, вынимаем их на кулинарное бумажное полотенце, чтобы удалить лишний жир. И так жарим все брусочки. И сразу можно подавать. Это очень красиво и очень вкусно. Хрустящие кубики, а внутри нежная кремовая, пропитанная куриным бульоном субстанция, как зефир, только с мясным вкусом. Дети, не любящие каш, как правило, разметают это в минуту. Тут надо следить, чтобы они не переели, потому что впечатления, пока не сидят, все не остановится. Это станет украшением и приятным впечатлением любого банкета. И взрослых, и детей. К можно подать дип-соусы с мягким сливочным вкусом на основе майонеза или сливок. Приятного аппетита! Или по-армянски бариа хорджак. А мы вас ждем на нашем канале. Подписывайтесь. Комментируйте. До новых встреч и будьте здоровы!